Добрый день, уважаемые зрители и слушатели. С вами я, Борис Марцинкевич. И сегодня у нас в студии гость, которого мы давно не видели. Со времен, я бы даже сказал, нашего совместного проекта «Восточный вектор» в рамках «Точки сборки». Политолог, профессор, или еще не профессор, так, эксперт финансового университета. Эксперт финансового университета Руслан Сафаров. Добрый день. Приветствую вас, Борис Леонидович, приветствую всех наших зрителей. Пригласил я вас, собственно говоря, вот по какому вопросу. Казалось бы, где геоэнергетика, где наш восточный вектор. Но мне действительно не очень понятно. Совсем недавно в жизни Узбекистана произошло, на мой взгляд, знаковое событие. Первая в его истории атомная конференция, атомный форум. Разумеется, в числе организаторов правительства Узбекистана, Узатом, его агентство. Разумеется, МАГАТЭ, представители МАГАТЭ стараются на всех форумах бывать. Всемирная ядерная ассоциация, с вашего позволения я буду в качестве аббревиатуры использовать английский вариант, World Nuclear Association, потому что ВНА это еще как-то понятно, а вот Всемирная ядерная ассоциация я, пожалуй, пас. И совершенно неожиданно в списке организаторов форума, участников форума, я обнаружил Организацию исламского сотрудничества. И вот тут я понял, что без консультации с профессиональным политологом понять, что это значит, вот откуда взялась эта организация, для чего она была создана, откуда интерес к атомной энергетике, вот что все это значит. Ну, если говорить об Организации исламского сотрудничества, это достаточно серьезная структура, в нее входит 57 стран, это как и постоянные члены. Есть еще 5 стран, которые выступают в роли наблюдателей, среди них, кстати говоря, Российская Федерация. Поэтому это для нас организация не чужая. Это организация, которая объединяет целый ряд организаций, которые внутри находятся, скажем так, потому что это и Лига арабских государств, Организация тюркских государств и так далее. То есть вот все вот эти участники, они зонтичная структура. Да, это некая идея объединить весь мусульманский мир в одной организации, чтобы могли страны встречаться, что называется, сверять часы, понимать, какая у них общая повестка и так далее. Потому что мы-то привыкли как, что мусульманский мир – это там Ближний Восток, условно говоря, Ливия, Египет, а это территории от Марокко, от Атлантического океана до, простите, Тихого океана, если брать Индонезию, Малайзию и так далее. Небольшие мусульманские страны, Индонезия, Малайзия, крохотные. Крохотные абсолютно, там Индонезия, 280 миллионов человек и так далее. То есть это, собственно говоря, огромная структура, которая почти 2 миллиарда человек объединяет, но самое главное, что это попытка создать некий единый центр для очень разных народов и на его базе продвигать те или иные идеи. Штаб-квартира этой организации располагается в городе Джидда, это Саудовская Аравия, так что здесь саудиты имеют достаточно серьезный вес. Но по поводу саудитов и атомной энергетики, я думаю, мы сегодня отдельно поговорим, но это уже будет вопрос к вам, Борис Леонидович, потому что вы эту тему лучше знаете. Так скажем, техническую часть я понимаю, а вот вопросы, касающиеся политики, потому что у нас, к сожалению, атомная энергетика последние 2 года становится, к сожалению, все более политизированной, в том числе из-за политики некоторые проекты приостановлены, некоторые прекращены, и это все не очень хорошо, поэтому вопросы будут. Но если говорить непосредственно про атомную энергетику в странах ОИС, то большое количество стран сейчас ведет работу по постройке атомных электростанций. Это такие страны, вот вы называли Узбекистан. Недавно прошел, напомню, референдум в Казахстане по поводу того, что атомные электростанции в стране быть. Это Бангладеш, это Иран, это, собственно говоря, действующая атомная электростанция в УАЭ, это строящаяся атомная электростанция Аккую в Турции, это строящаяся АЭС в Египте. И здесь обратите внимание, что как-то выпадает УАЭ, потому что все остальные как-то имеют нечто общее. Называется оно Росатом. Получается, что из этих 57 стран в 6 атомные электростанции или есть, или уже строятся. Казахстан пока решение будет приниматься в следующем году, и там все в руках правительства, разумеется, как тендер будет проведен, так оно и будет. Там сразу после тендера, подписания всех процедур, можно либо оказаться в числе стран, строящих атомные электростанции, или подписать договор с Францией. 2 варианта.
Но получается, что из этих 6 стран в 5 странах работает Росатом. Росатом. И здесь как раз-таки очень важный момент, то, что очень разные страны, несмотря на все внутримусульманские разборки, а их там хватает, как вы понимаете, у нас и с одной стороны Персидского залива в Иране это Бушерская АЭС, да, условно говоря. С другой стороны, если говорить о Саудовской Аравии, но здесь вот уже вернулся бы все-таки к вам, потому что там история нетривиальная. Там история действительно нетривиальная, и мне вот позицию Саудовской Аравии действительно хочется понять до конца. Еще в прошлом году было вроде бы принято решение о том, что она входит в состав БРИКС, но на форумах она то присутствует, то не присутствует. Это что касается вот этой части. А что касается атомной части, то напомню, что еще в прошлом десятилетии усилиями приглашенных китайских геологов были обнаружены месторождения урановой руды. Причем в соответствии с подписанным контрактом китайские геологи отчитались от месторождения, вот оконтурено, детальная разведка в контракт не входила, мы свое дело сделали, разрешите откланяться. Потом было достаточно громогласное заявление руководства Саудовской Аравии о том, что они желают видеть у себя атомную генерацию и о том, что они намерены построить 16 атомных электростанций по 4 блока в каждой. То есть такой заказ был бы несколько неожиданным. Потом, видимо, после общения с представителями МАГАТЭ, может быть, еще с кем-то проконсультировали, что вот такую стройку ни одна страна не выдержит. Многовато получается. И вроде бы остановились на 2 атомных электростанциях. И предтендерные усилия там прошли. Росатом в пул входит, но входит и американская, как бы американская компания Westinghouse Electric. Почему как бы? Да, она зарегистрирована и действует в юрисдикции Соединенных Штатов, но акционеры сейчас канадские компании. У Westinghouse вообще судьба непростая. Он был американской компанией, потом побыл немножко британской компанией, немножечко побыл японской компанией, сейчас он канадская компания. Но, тем не менее, он зарегистрирован в Соединенных Штатах, соответственно, он должен действовать на основании законодательства Соединенных Штатов, и в том числе на основании закона об атомной энергии 1954 года выпуска, содержащего в том числе знаменитую статью 1.2.3. 123 статья, но ее как-то вот на атомном сленге статья раз, два, три. Гласит она, что если страна-реципиент строит АЭС за счет американских технологий, она подписывает там целый пакет обязательств: не производить ядерное топливо, не перерабатывать облученное ядерное топливо. Американские специалисты должны иметь доступ к атомной электростанции во время ее работы в любое удобное для них время. Если ведутся какие-то собственные разработки на атомной электростанции, то прерогатива внедрения тоже должна принадлежать американским компаниям. Соответственно, если Саудовская Аравия подписывает договор о сотрудничестве в области атомной энергетики с Соединенными Штатами, урановая руда, находящаяся на их территории, Саудовскую Аравию перестает интересовать, ибо соглашение 1.2.3. Саудовская Аравия по этому поводу молчит. В БРИКС она то ли есть, то ли нет какое-то промежуточное состояние. Вот что все это значит? Что происходит с Саудовской Аравией? Ну, в Саудовской Аравии много что происходит. Дело все в том, что, смотрите, в Саудовской Аравии у нас есть наследный принц. Мухаммед бен Салман, человек, который, собственно говоря, сегодня по большому счету замещает короля, потому что, ну, король Салман, он уже достаточно человек в солидных годах, там под 90 ему часто болеет и так далее. То, что касается Саудовской Аравии, они готовят очень большой проект по модернизации страны. Дело все в том, что саудиты зашли в определенный тупик. Надо это признать. Но программа, по-моему, называется Vision 2030. Vision 2030, все правильно вы говорите. Это, собственно говоря, какая идея. На одном из форумов на Ближнем Востоке проходивших Мухаммед бен Салман сказал такую гениальную фразу. Он сказал: в 21 веке Европой будет Ближний Восток. У него свой огромный план. Другое дело, что вопрос стоит о чем? Надо полностью перезапустить Саудовскую Аравию. Страна, которая живет, как не мне вам это все рассказывать, на экспорте нефти, да, там 95% это экспорт нефти, остальное это паломники, приезжающие в святые места, и экспорт фиников. При этом население этой страны растет, там 40 с лишним миллионов человек, их надо как-то трудоустраиваться. И в Саудовской Аравии в последнее время очень серьезные были процессы, связанные с тем, что они вынуждены были целый ряд социальных программ закрывать и так далее. А население там уже к этим программам привыкшее. И вот здесь стоит Саудовская Аравия на перепутье. С одной стороны,
Саудиты понимают, что им надо двигаться в сторону нового центра мировой экономики. Это север Тихоокеана. То есть это взаимодействие с китайцами, это в перспективе взаимодействие с Индией. И, естественно, в этой схеме это взаимодействие в целом с БРИКС. Отсюда и, собственно говоря, заявка. Есть одна небольшая такая особенность. Это порядка $800 миллиардов, которые у них висят на разного рода счетах. Так, между нами. Мы-то уже свои 300, мы знаем эту историю о том, как можно доверять западным, как они там назывались, партнеры, кажется, да, что-то в этом роде. Нетрадиционные такие партнеры. Вот, так у саудитов висит 800. И это очень большая проблема. Это, наверное, еще оценочная величина, потому что со времен 1974 года, то есть с момента появления петродоллара, там, наверное, надо учитывать еще и частные вложения членов королевской семьи. Я сейчас говорю сугубо о государственных деньгах. И, понятное дело, с 1922 года они начали потихонечку эти капиталы вывозить так аккуратненько. Ну, посмотрите на стоимость золота за последние годы. Можно будет понять, куда они это перекладывают. Так вот, Саудовская Аравия, она сейчас находится в состоянии вот такого вот, что называется, попытки дрейфовать в разные стороны. Это не турецкое двустулье, но это такое вот попытка найти свое место. Сейчас они, конечно, будут дрейфовать, на мой взгляд, ближе в сторону Соединенных Штатов, потому что, собственно говоря, Трамп – это такая… Это республиканцы, это нормальная, так сказать, зона, где традиционно семья Аль-Саудов очень хорошие имеет углубленные связи. Я напомню, что когда у нас Дональд Фредович в 2017 году стал президентом, его первый визит был в Саудовскую Аравию. Не в Канаду, которую он сейчас штатом решил сделать, там, не в Европу, а именно в Саудовскую Аравию. Ну, в Саудовскую Аравию ездил и мистер Байден, неплохой визит получился. Велосипед ему никто не предлагал. Здесь был первый визит. И принимали его, кстати, в отличие от мистера Байдена, ох, как принимали. Это вот были свои ребята. Да, история с саблей, конечно, показательна, но с другой стороны, вот 24 год, лето, закончилось время действия вот этого соглашения, нефть только за $1. И саудиты, нет, они сказали, что будут торговать уже не только за $1, а за любую удобную им валюту. Да, они сказали, да, ребята, все, наступила новая эпоха, как хотите, у нас есть соглашение с Китаем, они на данный момент, по-моему, четверть всей нефти, которую получает Китай, он оплачивает вообще в китайских юанях. Для саудитов это нормально. Саудиты понимают, что это потенциально огромный рынок, что здесь есть варианты взаимных уже, что называется, взаимной торговли без участия Соединенных Штатов тех же самых. Ну и вложения пошли со стороны Саудовской Аравии в нефтехимию в Китае, огромный проект. То есть юани им точно есть куда девать. Это сейчас вот как раз нефтехимический комплекс, вы имеете в виду в Фудзяне, который они открывают. Ну вот, да, то есть там есть где посотрудничать, есть что делать. Я здесь должен отдать должное нашим китайским партнерам, нашим китайским друзьям, я даже не побоюсь этого слова, которые в свое время и в Шанхае, помните, биржу открывали, и как-то они вот не боятся. Потихонечку. Да. Они как-то не боятся оценивать ресурсы в собственной национальной валюте. У нас много на эту тему разговоров. Надеюсь, что скоро будет много-много дел. Что... Ну, у нас эти разговоры могут быть пресечены решением Министерства финансов. Министерство финансов не любит лишних разговоров. Там то депутаты что-то начинают говорить, то вдруг министры о чем-то начинают думать. Но у Министерства финансов Российской Федерации свое мнение о том, как нужно торговать нашими ресурсами, нашими товарами. Я, будучи человеком старорежимным, считаю, что суверенитет России – это когда наши товары на наших биржах торгуются за наши рубли на основании котировок, которые выставили наши рейтинговые компании российские, и товары уходят к покупателям на наших российских торговых судах. Ну, я, наверное, не прав у Министерства финансов, которое считает, что если он брать за основу какую-нибудь величину для налогообложения нефти, то удобнее всего нефть марки Brent. И она лежит в основе расчетов налога на добычу полезных ископаемых, что совершенно логично. Нефть, которая добывается где-нибудь в Саратовской области и где-нибудь на севере Ямала, она для Минфина просто нефть, поэтому налог должен быть одинаковым, вне зависимости от того, во что это вам обошлось. Ну, классический пример, который я не устаю приводить. Вы владелец булочной, которая испекает булки. К вам является налоговый инспектор с вопросом, что у вас с налогами? Ну вот воду купил, муку купил. Подожди, какая вода, какая мука? Ты еще про электричество вспомни. Круассаны в Париже 5 евро штука.
Вот именно отсюда... По этой цене я и буду считать твой налог, Да, то есть собственно. абсолютно логично. Абсолютно логично, что основа для расчета налога на добычу полезных ископаемых на уголь за базу берется эталонный каменный уголь Австралии. Совершенно логично. Ты добываешь уголь в Хакасии, как же ты будешь платить налоги, если ты не учтешь, сколько, собственно говоря, у австралийцев получается. Абсолютно логичное поведение в Министерстве финансов, поэтому вот эти разговоры про суверенитет давайте прекратим. Ну, в любом случае, я давно выступаю с идеей того, что, по крайней мере, газовую биржу такие страны, как Россия и Иран, могли бы создать для начала. Я даже место постоянно предлагаю, это Астрахань. Вот. Я надеюсь, что когда эту биржу откроют, то губернатор Астраханской области меня пригласит в Астрахань, с удовольствием в этом городе побывать, там чудесный Кремль у них. Возвращаясь все-таки к Саудовской Аравии, нужно сказать, что да, они сейчас находятся на определенном перепутье. Ну, я не буду сейчас говорить о том, какая обстановка на Ближнем Востоке, вы сами все видите. Особо здесь говорить ни о чем не нужно. И здесь есть еще... Придется говорить, потому что мы говорим об организации исламского сотрудничества, никуда мы не денемся. Но это на самом деле очень большая проблема, которая сейчас возникает. Там есть еще один очень важный момент, который очень многие опускают. Это противостояние двух домов. Это дом Аль-Саудов и дом Аль-Тани. Аль-Тани – это, собственно говоря, это эмиры Катара. Несмотря на то, что Катар, если мы с вами посмотрим на карту, по сравнению с Саудовской Аравией, мягко говоря, маловат, вот, но это то, что называется газовый гигант. Поэтому да, если взять карту газовой отрасли, то... Тут Катар резко начинает увеличиваться в размерах. Это огромные запасы природного газа, раз. Второй – это, собственно, третий поставщик СПГ на планете и так далее, и так далее. То есть и у Катара своя стратегия по Ближнему Востоку. Сейчас вот обратите внимание, у нас после событий в Сирии, кто у нас открывает посольство в Дамаске? Да, одни из первых. Это Турция и Катар. Это, собственно говоря, вот игра такая в 4 руки, которая здесь ведется. Израиль еще не открыл. Израиль, они подъезжают. Они подъедут. Они просто привезут с собой на классическом израильском автомобиле под названием Меркава, они как-то вот к Дамаску все никак подойдут. И с собой посла привезут. Я уверен. Успехи молодой израильской демократии, конечно, и потрясают. Вот, у израильтян там да, свой взгляд, мягко говоря, на безопасность. Вот, у них такая, знаете, как до Ефрат дойдем, вот там уже будет безопасно. Ну, как говорится, пусть Израиль будет там, где Human есть. Rights Watch другой взгляд, и я больше согласен с этой гуманитарной организацией. Ну да ладно. Это да. Вот, поэтому, говоря о саудитах, я думаю, что здесь очень много будет сейчас зависеть от того, как будут выстраиваться взаимоотношения между Вашингтоном и Риядом после 21 января, когда у нас, собственно, Дональд Фредович-то уже сядет, наконец, так сказать. Ну, имеется в виду, как сядет, для него звучит двусмысленно, сядет в кресло президента США. Да, ему предлагали садиться в другие места. Другие кресла, но он как-то Там сделал... кресел, правда, нет, обычно жесткие стулья, ну да ладно. Что-то другой выбор какой-то сделал, странный какой-то выбор человек сделал, ну да ладно. Вот, поэтому я думаю, что здесь саудиты просто выигрывают время для того, чтобы понять, какая будет раскадровка. Чтобы наши зрители просто понимали, есть, условно говоря, вот эти два дома, почему я их выделяю. Саудовская Аравия – это классический американский проект, который запускался еще во времена Рузвельта, когда подписывались первые соглашения по нефти. Они очень забавные были, вы это помните, потому что первоначально саудовские короли были счастливы от того, что мы заработали $25 тысяч на этих дураках, которые пошли в песках что-то искать. Потом уже это все превратилось, собственно говоря, в действие там, появления корпорации Сауди Арамко и так далее, которые они, кстати говоря, очень технично потихонечку вернули домой, в Аравию. Вот. Дальше возникновение ОПЕК и так далее. И так далее, и так далее. То есть это большая история. Серьезная стратегия. То, что касается Катара, это точно такая же большая долгоиграющая стратегия по газу и иной взгляд на будущий регион. Почему? Потому что тут уже встает вопрос, связанный не столько даже с верованием, сколько с происхождением этих семей. Потому что если брать династию Аль-Тани, это династия очень близкая к так называемым курейшитам. Это наследники пророка. Вот саудовская династия, она такой глубиной похвастаться не может. Она помоложе будет. Поэтому здесь у них свое противостояние и свои идеи по поводу того, как должен вообще строиться мусульманский мир. Вот. У меня, собственно говоря, и был вопрос вот по этому поводу. И Катар, и Саудовская Аравия, или Катар, как правильно? Катар. Входят в Организацию исламского сотрудничества, что не помешало в 2017 году Саудовской Аравии установить экономическую блокаду Катара. Да. Вот как все это сочетается? А здесь сочетается все очень просто, потому что, смотрите, для того, чтобы было понятно, вот эти два проекта мы обозначили, саудовский и катарский.
А есть еще вопрос центров силы в регионе. Этих центров силы их 4. Это Иран, Саудовская Аравия, Турция, Египет. Египет оставляет за скобками, потому что они пока зализывают раны после арабской весны, там разгул демократии на площади Тахрир и прочее, запрещенные братья-мусульмане и т.д. и т.п. Египтянам сейчас пока не до этого, там Ассиси ему порядок в стране навести. Ну, плюс у него Эфиопия еще. Ну, ладно, я увлекся. Вот. А то, что касается Турции, Ирана и Саудовской Аравии, здесь вот такой нетривиальный треугольник, в котором, как обычно, все уверены, что они самые близкие друзья и самые ненавистные враги друг другу. И поэтому, когда была, например, ситуация с Катаром, этой блокировкой, кто пришел на помощь к Катару? Естественно, это были Иран и Турция. Турция разместила военную базу, Иран заявил, что, пожалуйста, пользуйтесь нашими водами. И это несмотря на то, что, Борис Леонидович, тут мы вспоминаем месторождение Парс. Не, ну с Парсом у них, кстати, абсолютно нормальные отношения, никто друг друга не обижает. Кто сколько может, тот столько и берет. Собственно говоря, месторождению никакого дела нет, где вы там по водной глади прочертили какую-то... Слушайте, ну споров было прилично все-таки, где чертить, они все-таки так это... Ну ладно. Сейчас выяснилось, что это лежащая где-то под землей бутылка с 2 горлышками. Делайте что угодно, кто сколько возьмет, зависит от той скорости, с которой вы будете работать. Катар в этом отношении, Иран, конечно, значительно опережает. И по объему добычи, и, по сжижению там, да. Объемом сжижения, тем более, что вот сейчас пошла вторая очередь, большой и серьезный проект. Ну вот, поэтому то, что касается... Поэтому здесь было противостояние Саудовской Аравии и Ирана, но здесь немножко вмешались наши китайские друзья. Мы с вами помним вот это возобновление диалога. Сейчас просто стоит вопрос о том, как будет перекраиваться Ближний Восток, потому что фактически новый статус-кво сейчас. Вот с падением Дамаска фактически статус-кво очень сильно переигрался. Почему? Потому что катарцы усилились, для саудитов это серьезный вызов. В результате, обратите внимание, что у нас саудовская делегация уже успела слетать в Тегеран на минутку. Вот. Ну, про визит эмира Катара в Лондон 2 декабря, когда как раз запустилась вся эта поход этих всех оппозиционеров, как их сейчас называют, проще говоря, террористов, на Дамаск я вообще умолчу, потому что у нас король Англии вдруг как-то на приветственном ужине заговорил на арабском, неожиданно для всех, по бумажке, правда. Вспомнил корни. Вспомнил корни, да. Кстати, у Виндзоров там есть определенные корни, так сказать, и так далее на Ближнем Востоке. Поэтому сейчас идет очень серьезная перестройка, и все ждут еще отчасти Трампа. Почему? Потому что Трамп, вот обратите внимание, до 2020 года концепция авраамических соглашений. Давайте все вместе, Израиль и арабы, будем дружить против Ирана. Абсолютно нормальный подход. И здесь сейчас встает вопрос. Вот те же самые саудиты, они готовы в нынешних условиях дружить против Ирана, когда реализуется катарский проект с одной стороны, а с другой стороны они как бы наконец-то восстановили нормальные отношения с Ираном, какое-то взаимопонимание достигли. Ну, вот. На мой взгляд, есть еще и третья сторона вопроса. Это торговые отношения Саудовской Аравии и Соединенных Штатов. Саудовская Аравия в Штаты просто нечего поставлять. Ну как же, а финики? Ну да, разве что финики. Но финики, они под Тегераном замечательно растут. Ну, ирано-американская торговля делает вообще более сложно. С одной стороны, да, крупнейший нефтеперерабатывающий завод на территории США принадлежит Сауди Арамко. С другой стороны, при тех объемах добычи, которые сейчас в Соединенных Штатах сложились, даже поставки только тяжелых сортов нефти и, собственно, минимально. То есть интерес Саудовской Аравии хранить авуары в вечно зеленых долларах тоже вот экономический смысл как-то не прощупывается. Как торговый партнер, мне кажется, Саудовской Аравии интересен Китай. Там есть что брать, да. И есть в том числе варианты по модернизации. И в то же время, почему еще для Саудовской Аравии может быть более интересен тот же самый юань, ну, слушайте, если возвращаемся все-таки к исходной теме про атомную энергетику, ну, пожалуйста, я не думаю, что Росатом будет очень сильно протестовать, если будет большой контракт, и он будет, например, обозначен в юане. Хотелось бы, конечно, в рублях, но... Ну, тут тоже такой вопрос. То, что на территории Китая, разумеется, атомных электростанций, атомных энергоблоков, так обычно считают, в штуках, строится больше, чем строит Росатом, это как бы понятно. А с другой стороны, у Китая в активе ровно один экспортный контракт, атомная электростанция Чашма в Пакистане.
со всеми остальными экспортными контрактами пока как-то не складывается. Не только потому, что Китай значительно позже всех остальных стран-вендоров атомной энергетики вообще в атомную отрасль пошел в 1991 году. К этому времени большая атомная тройка в составе Советского Союза, США и Франции была на других, так скажем. Поэтому все немножечко так настороженно смотрят на то, что предлагает Китай. Это один момент. И второй момент, который на самом деле одна из причин, почему здраво размышляющие страны, желающие войти в атомно-энергетический клуб, обращаются к услугам Росатома. Немаловажный такой вопрос, я даже не при подготовке кадров. Переработка обученного ядерного топлива. Собственно говоря, стран, которые способны, у которых есть эта технология, на планете всего две. Франция и Россия. У Китая с этим пока не складывается. Переговоры ведутся одновременно и с Россией, и с Францией. Выбор Китая так и не делает, но для любой страны, вероятнее всего, за исключением Финляндии, вот в ближайшее время они все-таки ждут, что государственный регулятор разрешит загрузку геологического хранилища для облученного топлива, те самые скандинавские грунты, состоящие из гранита, вроде бы место найдено, сейчас дополнительные проверки, последние штрихи, так сказать, к портрету. Для всех остальных стран это вопрос. То есть топливо покинуло активную зону реактора, полежало 5 лет в бассейне выдержки, и если вы работаете по российским технологиям, Росатом ваши 150 тонн на переработку заберет, вернет вам порядка 3 тонн того, что действительно предстоит захоронить. Высокоактивные отходы, мы не имеем права по действующему законодательству в Россию их завозить, если у нас в составе чего-то, что мы перерабатываем, то, что можно еще использовать, мы оставляем у себя, а то, что переработке не подлежит, возвращаем в эту страну. Но это в любом случае 3 тонны, не 150. Естественно. Поэтому, если говорить про 6 стран в составе Организации исламского сотрудничества атомной энергетикой уже заняты, из них 5 точно знают, что у них будет происходить в дальнейшем. И больше того, у Росатома, о чем тоже редко вспоминают, так называемый атомный бэкэнд. Работала угольная электростанция, срок эксплуатации закончился, вы ее потихонечку разобрали, распилили, сдали в металлолом, что могли все. Вопрос исчерпан. Да. Вопрос исчерпан. Вывод из эксплуатации атомных электростанций немножко по-другому выглядит. Для примера, Литва и атомная электростанция Игналина, которую решили выводить из эксплуатации по быстрому сценарию, не откладывая, сразу после того, как остановлены реакторы, начали разбирать. Закончится это приблизительно через 40 лет. Это очень быстрый вариант. Путь Моисея. В том случае, если отложенный вариант, то мы сначала должны подождать около 40 лет, пока все процессы, идущие ядерного распада, закончатся, только после этого, то есть это 100 лет. У Росатома эти технологии есть. Это огромный растущий рынок, с учетом того, что в Европе многие страны решили отказаться от атомной энергетики. Молодцы, правильно. Назад к европейским традициям. Лучина, Ослик, и так далее. Я очень рад, что Германия по этому пути пошла. Молодцы. Огромный растущий рынок, который сейчас оценивают минимум в 500 миллиона, и он каждый год увеличивается. Все, что раньше использовалось для обеспечения атомной энергетики, заводы по обогащению, заводы по производству ядерного топлива, это все ядерно-радиационные объекты, это все предстоит разбирать, доводить до состояния либо коричневой лужайки. На этом месте можно построить новый промышленный объект, либо до состояния зеленой лужайки, можно жилые кварталы строить. У Китая пока таких технологий нет по очень простой причине. Атомную электростанцию начал строить совсем недавно. Ему эти технологии просто не нужны были. В России они уже есть. Спасибо за участие. Спасибо за приглашение. Я почему-то думал, что Организация исламского сотрудничества как-то скромнее, там не все вошли. Большая структура. Получается, что действительно в Самарканде очень серьезное мероприятие было. Буду думать. Спасибо вам большое. Спасибо. Всем спасибо за внимание. Всем всего доброго.